Знаете это чувство, когда стоишь вот так, на самом краю обрыва, так и тянет прыгнуть. Умнее. Ну что ж, кто из вас пришел сюда, чтобы попасть ко мне в команду? Ладно, выглядишь. Тебя возьму, тебя не возьму. Тебя не возьму, ты страшный. Тебя тоже возьму. Ну что ж, а всем остальным я желаю удачи. Ведь вы надолго запомните тот день, когда вы чуть не попали на борт капитана Джерри.